Всем привет, меня зовут Тоша, и в этом видео мы продолжаем ремонт маминой мастерской. На этот раз займемся мебелировкой. Ну а кто не видел предыдущие серии, в которых мы преображали эту люстру паука в необычное дизайнерское чудо, и из обычной штукатурки и трафарета создавали этот волшебный рельеф, обязательно посмотрите, ссылки оставим в описании к видео. Ну а сегодня организуем вместительное, удобное и вполне бюджетное хранение для разных художественных материалов и других надобностей. На канале уже есть видео с нашими экспериментами с недорогими комодиками. В моей мастерской мы сделали из них вот такую удобную и функциональную лавку. В ней помещается много полезных нужностей. А еще мы используем ее как сидушку и полку-подставку во время создания разных творений. Для хранения маминой мастерской выбрали подобные, но на этот раз решили не мелочиться, купили самые высокие. Мамино творчество и его направление настолько разнообразно, что места для хранения всегда немножечко не хватает. Часть комодиков у нас находится в заводских упаковках, а несколько штук мы собирали и временно использовали для хранения материалов. И так как такой оттенок мебели нас не устраивает и мы планируем его изменить, пришлось все снова разбирать. Из-за того, что когда-то приколотили заднюю стенку гвоздями, придется красить эти три комода частично сборки. Начинаем декорировать фасады трафаретами. Для декора выбрали простой рисунок-косичку, который расположен только посередине дощечек. Для того, чтобы ограничить длину орнамента, воспользовались обычным скотчем. Другие рисунки, чтобы не мешали, тоже заклеили, так проще будет наносить состав. Для этого нам понадобится акриловая шпатлевка для дерева. Все ссылки на материалы оставим в нашем телеграме. Цвет был не принципиален, так как все равно будем закрашивать, поэтому купили самую большую и недорогую. Забегая вперед, можем сказать, что на наши 8 комодиков с 6 ящиками в каждом истратилось всего полбанки шпатлевки. Через каждые 3-4 нанесения шпатлевка забивалась по краям вырезов и слегка высыхала. Рисунок начинал пропечатываться нечетко, поэтому трафарет приходилось мыть и сушить. В итоге у нас получились вот такие симпатичные фасады с очень деликатным рисунком, которые не будут перетягивать много внимания от барельефа на стене. После высыхания аккуратно зашкуриваем рельеф круговыми движениями. Здесь главное не переусердствовать. Высохшая шпатлевка очень легко снимается с покрашенной поверхности, поэтому выбрали наждачную бумагу со 180-м абразивом. Перед покраской тщательно обеспыливаем все поверхности. Для покраски смешали похожий на комодики моей мастерской цвет. Он получился снова как в сказке. Ни светлым, ни темным, ни серым и ни коричневым. В его задачах было объединить серый керамогранитный пол с деревянными декорами светильников и мебели. Чтобы получилось аккуратное покрытие, краску наносили очень тонкими слоями. Их понадобилось целых 3. В общем, пришлось повозиться. Красили всей семьей. В моей мастерской нам было интересно поэкспериментировать с самостоятельным изготовлением ручек. Во-первых, такого мы еще никогда не делали, а во-вторых, сложно было подобрать готовые к такой сложной столешнице. В этом проекте комодики сильно выросли, и мы решили себя пожалеть, купили готовые. Они, кстати, очень подходят к нашим ротанговым плафонам. Я уже снимаю. Стоили они совсем недорого, правда ждать пришлось почти 2 месяца. Китайские, но натуральные и очень приятные тактильно. Ссылку оставим в нашем телеграме. Ну а потом я собрал много-много ящичков. Надеемся, теперь нам точно хватит места для всех маминых материалов. Ну а ручки отлично подошли к стилистике этого помещения.
Для того, чтобы объединить комодики в единое целое, от крышек снова придется избавиться. Ну а сама столешница будет из невероятно красивого и волшебного камня. Мама давно мечтала о натуральных столешницах в мастерской, но после наших экспериментов с барной стойкой окончательно решилась на новый подвиг и поехали выбирать самые красивые камни. Выбор снова пал на лабрадорит. На этот раз красивого серо-коричневого оттенка с невероятно симпатичными переливающимися перламутром синими вкраплениями. Оттенок камня идеально подошел к барельефу. Нужной нам длины купить не удалось, поэтому будем соединять из двух кусочков в единое целое. Для основания нарезали листы OSB. Что сделаем? Что, проходите? Ай-яй-яй-яй-яй. А так происходила первая примерка, и мы окончательно убедились в верности выбранного материала. Дальше. Пускай аккуратно. Ты видео вставишь просто так, что накладем. Придержи чуть-чуть. Вот это вот. Смотри, сколько на как себя отражается. подвинь. Ага, и теперь пузом толкай. А пальцы осторожно. Все. Смотрите, как рельеф отражается в этой штуке. Ну да, кстати, прикольно. Какая красота. Как пруд какой-то. Да, точно, это пруд. Я без микрофона, правда? Так, столы же поставишь. Какое великолепие. А если еще увидеть всю эту фактуру вблизи, такое волшебное, сказочное. Сказочный пруд. А вот с обрамлением нашего сказочного пруда пришлось сильно заморочиться. Вводить в этот объект другой сорт дерева было излишним. Цельных досок бука такой длины найти сложно, соединять из нескольких некрасиво, а у нас как раз завалялись маленькие обрезки этого материала. Решились на очередной эксперимент. Нужно было всего-то склеить огромное количество маленьких кусочков и вырезать из них что-то похожее на ровные рифки. Такая склейка вполне может выглядеть художественной задумкой и замаскировать все многочисленные соединения. Торцевые срезы нам всегда нравились, а в этом творении они особенно гармонично подчеркнут динамику растений на стене. И да, простых решений снова не случилось, зато не пришлось тратить ресурсы на поиски, покупку и доставку материала нужной длины. Дальше папа нарезал из клея крейки. Сказать, что получилось идеально, не можем, но из нашего оборудования и скромного опыта работы с деревом лучшего качества выжать не удалось. Верхнюю кромку зашкурили сразу, потому как сделать это в склейке, не поцарапав камень, не получится. Чтобы не испачкать столешницу, обклеили все строительным скотчем. OSB и камень склеили клеем титан. Разложили наши склейки в нужном порядке и тоже защитили их скотчем. Склеивали дерево со столешницей и строительным ПВА. Все неровности и щели замазали шпатлевкой по дереву. Ну а соединение камней снова замаскируем остатками двухкомпонентной китайской затирки. Штука, конечно, интересная и не раз нас выручала, но отмыть или отскребсти ее задача нереальная. Поэтому тщательно защитили края столешницы скотчем.
Правда, она уже почти совсем засохла, и наконечник мы окончательно отломали. Но все еще выдавливается и отлично колируется сухими пигментами для бетона. Наносили состав одноразовой палочкой для мороженого. Скотч снимали сразу после нанесения. Мы не очень любим синтетику и стараемся использовать натуральные материалы, особенно для обработки натурального. Конечно, мы сделали пробные выкрасы лаком и нашим любимым составом льняного масла и живительного скипидара и снова убедились в верности предыдущих выборов. Масло оживляет неповторимость фактуры торцевых срезов, дает дереву дышать, не бликует и отлично маскирует наши косяки. Покрываем дерево 2 слоями самодельного состава. Пока назвали это творение «Сказочный пруд», но нам очень интересны другие версии. Наши подписчики удивительно талантливые и творческие личности. Будем рады, если поделитесь своими ассоциациями в комментариях. Для того, чтобы не запутаться в таком большом количестве ящиков и знать, где что хранится, купили вот такие ретро-таблички. Стоили они совсем недорого, ехали долго. Ссылку оставим в Телеграме. Для ускорения процесса и разметки вырезали шаблон с отверстиями для болтиков. Видишь, она периодически не работает. Ну да, она старенькая. Ну там можно по ней пальцем как-то щелкнуть. О, видишь? На крафтовой бумаге распечатали все, что хотим разместить в комодиках. Дауберцы. На экран даже можно. Я вообще сомневаюсь, что у нас будет отдельная... А, ну да, я же рисую. Ты же хотела, да? И мы снова довольны результатом. Буйная растительность барельефа отражается в глубине зеркальной поверхности лабрадорита, который бесконечно искрится невероятно красивыми голубыми переливами. Ну а мы уже готовим новый проект, и он грандиозен. Если вам понравилось и было полезно наше видео, будем рады любой поддержке, лайкам, отзывам, ну и конечно новым подписчикам.